Короче, мы обнаружили какую-то сову. Но издает такие звуки, интересно. Мы сначала не поняли, что это за птица. Ну да, это оказалась сова. Вот она. Полетела, все. Улетела в другую сторону. Интересно, очень. Правда, ее тут уже не видно. Она там прячется где-то в листьях. И вот такие звуки издает. Ну-ка, где она сидит? На каком листочке? На каком дереве? А, вот она здесь. Блин, не видно ее. Ну вот, такой звук у совы.